Костер полинезийский или костер в яме. Для изготовления этого костра нам понадобится вырыть яму. Вот у нас получилась яма глубиной 30 сантиметров. Для лучшего доступа кислорода к яме необходимо вырыть небольшую траншею под небольшим углом. Вот примерно такую. Так костер будет лучше гореть и меньше дымить. Этот костер отличный для приготовления пищи, так и для обогрева. Такой костер дает много углей, не видим, не требуется большого количества дров. За ним после разгорания практически не нужно следить. Горит очень долго. Возможно использование сырых дров, которые в процессе будут высыхать и сгорать. Пока костер горит, мы сделаем барбекюшницу. Вот мы приготовили палки, чтобы сделать из них барбекюшницу. Вот так мы плетем ветки. Вот что у нас получилось. На этой решетке можно жарить кусок мяса, рыбы и всякое другое. В лесу мы собрали немного грибов и сейчас их пожарим. Вот наши грибочки. А еще можно что-нибудь запечь в фольге прямо внутри. Теперь поджарим хлеб. А грибочки у нас уже пожарились. Если все грибы были съедобные, то в следующем видео вы увидите, как построить шалаш на болотистой местности.